Вопрос был относительно того, что действует в конкретных случаях, да, как реагирует на и ситуацию в Польше, и не только в Польше, потому что такая ситуация происходит во всех, еще раз повторяю, во всех европейских странах и не только в европейских странах. И она происходит не только с точки зрения вот, распространения вот, нажимания на болевые точки, но идет массовое распространение дезинформации, фальсификации, манипуляций. Это то, что называется информационной войной, дезинформационной войной. Это очень важная часть так называемой гибридной войны, которая разрабатывала еще в Генштабе э, Вооруженных сил СССР еще в 20-30-е годы и затем применялась, между прочим, э, в 39-40-х годах при э, э, операциях против э, и Польши, против балтийских государств и в других случаях. Первое, что надо понять. Это война, просто надо понимать, это война, это не игрушки, это не сон, который, не кошмар, который, значит, вот пришел один раз и потом с рассветом рассеется. Он сам не рассеется, потому что за этим стоят а, огромные ресурсы, стоят люди, стоят деньги, стоят а, изощренный ум, который придумывает, разрабатывает эти операции, запускает, и есть агентурная сеть, которая это развивает. Это реальная война. В одном из предыдущих вопросов кто-то сказал, говорит, если это будет, то начнется холодная война. Это одна из, кстати говоря, заброшенных идей, по-моему, из того же самого кремлевского источника, об угрозе холодной войны. Это абсолютно ложное представление. Холодная война закончилась 23 года тому назад, в конце 1991 -го года. То, что сейчас не начнется, а давно уже началось идет, это не холодная война, это горячая война. Самая горячая война. Достаточно сравнить то, что было во время холодной войны, и то, что происходит сейчас. Во время холодной войны не было просто прецедента. Не было какими бы они ограниченными ни были, но и не было персональных санкций. Не было такого случая. Во время холодной войны не было ни одного случая аннексии а части европейского государства. Там было много своего, но тем не менее, э, так сказать, границы которые там были согласованы, как бы то ни было, в Ялте и Потсдаме, так или иначе не нарушались. Да, были агрессии, но на аннексии не было. А во время Холодной войны в Европе не было боевых действий, в результате которых погибли тысячи людей. Сейчас это есть. Это не холодная война, это горячая война, которая происходит сейчас. Но у этой горячей войны есть разные элементы, есть разные составные части. Есть боевые действия, действия вооруженных сил, и есть действия агентуры, что касается, например, информационных действий, буквально чуть ли не самый самые первые дни марта я обращался публично к украинским властям просто с просьбой, с требованием, там, с мольбой о создании немедленно информационного центра, который бы информировал и украинскую общественность, и мировую общественность о том, что происходит, и одновременно разоблачал бы ложь, фальсификации, манипуляции путинской пропаганды. И тогда сотрудница высокопоставленная э, э, администрации президента Украины отвергла это с порога просто, как это мы будем этим делом заниматься. И по большому счету украинские власти до сих пор этим не занимаются. Но этим занимается украинское гражданское общество, создавшее несколько центров, начиная там от э, материалов Дмитрия Тимчука до информационного сопротивления и других вещей. Они создают там просто, люди работают там с утра до ночи, там просто нон-стоп, собирая фальшивки, которые делаются, и анализируя, тем более, что сегодняшние средства э, массовой коммуникации гораздо более сложно. Надо найти эти видеоклипы, надо понять, где они были сняты впервые, два, три, пять лет тому назад, и показать, это было снято не в Украине, это было снято в Дагестане в Чечне, в на балкарии в Ираке, в Сирии, может быть, в Украине, но много лет тому назад, и вообще с другим текстом. И показать, как это было сделано. Вначале их было 20, потом 40, потом 60, потом 80, потом 100. Потом они перестали считать это. Потому что там работает машина. Там работает гигантская машина, которая увлекает в себя огромное количество профессиональных людей, специальных, которые которым деньги платят, огромные деньги специально платят за то, чтобы они придумали эти фальсификации. Кто эти люди? У нас традиционный подход, это традиционный подход мирного состояния свободных демократических обществ, называемых журналистами. Это не журналисты, это информационные войска. Надо просто понимать, это информационные и дезинформационные войска. Это дезинформационный спецназ то, что они не носят, не все из них носят погоны, а некоторые, значит, выступают там на телевидении, и рассказывают про то, что там ядерным ударом они уничтожат то или все, не меняет сути. Это информационные войска. И если они осуществляют агрессию, информационную агрессию, то если нет ответа этой агрессии, какого бы то ни было, то рано или поздно агрессор побеждает. Если нет сопротивления агрессии, агрессор победит в любом случае. Единственный способ побить в этом – сопротивление. И это сопротивление как на полях сражений, так и в информационном поле. Так же, как и по отношению к той агентурной сети, которая распространяет информацию. Давайте представим, у нас есть действительно такая, такое представление, оно всегда было правильным тогда, когда даже любой человек или журналист, или кто угодно, мы готовы отдать жизнь за то, чтобы я не согласен с вашей точкой зрения, но я готов отдать жизнь за то, чтобы вы имели право высказать ее. Да, если человек искренне думает так, размышляет, это его собственное размышление. А если это намеренное распространение дезинформации, он прекрасно знает, что у нас на самом деле происходит, но он намеренно распространяет. Вы готовы жить, отдать жизнь за то, чтобы эта дезинформация распространялась? Мы готовы отдать нашу жизнь за то, чтобы э, агрессор распространял свою ложь? И тем самым зомбировал других людей, не только в России, но и за ее пределами, как это происходит и в Украине, и в Польше, и во многих других странах. Мы готовы дать за это жизнь? Как на это реагировать? Давайте представим себе картину, просто вот, вторая мировая война, Англия. Значит, самые тяжелые там моменты э, э, борьбы. Какой-нибудь сороковой год, когда там э, борьба за Англию. Вы можете себе представить, что корреспонденты, например, Фелькиш Беобахтер находились бы в Портсмуте или в Лондоне и вели бы репортажи оттуда. Можно себе такое представить? Нет. Хотя Англия была, в том числе и в тот момент, свободной демократической страной. Потому что свободная демократическая страна в условиях войны вынуждена вести себя по-другому. Она признает, понимает угрозы, потому что это угроза самому существованию страны, Существованию свободы и демократии. Это другие правила. Это не значит, что мы отменяем или отказываемся от принципа свободы слова, но мы совершенно по иначе относимся к свободе распространения дезинформации в условиях военных действий, в условиях прямых военных действий, в условиях а, военных действий, ведущихся в рамках гибридной войны. И поэтому а, то, что делало украинские, то, что делает украинское гражданское общество, они занялись тем, что власти не делают. К сожалению, мы видим на многих случаях, и Владимир неоднократно, и Руслана рассказывали об этом, что э, украинские власти, украинское государство э, не соответствуют требованиям по самым прямым вещам, когда э, гражданское общество собирает средства и снабжает и обмунированием, и вооружением э, части, которые воюют там. Они в том числе не свои прямые функции по защите э, э, государства от информационной агрессии и против э, агентурных действий здесь, то же самое в Польше. Если такое появляется, они появляются не потому, что там завелись какие-то мыши в грязном виде. У этих мышей есть конкретные источники, у них есть совершенно конкретно зеленое сопровождение. К нему надо поступать так, как поступает в во условиях войны. Потому что эти действия нацелены на уничтожение свободы демократической Польши. Так же, как и другие действия нацелены на уничтожение свободы демократической Украины и других стран. Другого выхода в этом нет. Только сопротивление и последовательное понимание тех угроз, которые стоят перед всеми нами.